Давайте долучимось на, до цієї допомоги. Ну і не забуваємо, що допомагати армії це наша головна мета. І не забуваємо, що підтримка каналу теж, теж бажана. Дякую, друзі. Віктор. Добрий вечір. Добрий вечір. Ага, Привіт. Добрий вечір. Вы думаете, я не знаю украинского языка? Я из Белгорода, я знаю украинский язык. Ну, я только что обратил внимание, у вас Россия стоит. Ну, Белгород это пока еще Россия. Ну, да. Ну, а там посмотрим, как оно будет. Может быть, ненадолго. Ну, не знаю, не знаю. Война он уже сколько идет, видите. А вы откуда? Я с Франков. А вы откуда знаете украинский язык? Я не знаю украинский язык. Я хочу знать. Украинский. Что вы делаете? Хочу знать украинский язык. А, учите, да? Не, не учу. Просто если что-то слишком, это запоминаю. А вы откуда родом? Из Грузии. Откуда? В Грузии? Сакортвелла. Попал да. Ну что ж, я рад вас видеть. Я хоть и живу в России, в Белгороде, я сам украинец. Похвално. Ну, это, это не меня хвалить надо, так папа с мамой распорядились. Тут моей заслуги нет. Да, если честно, мне все равно, вы украинец, русский или грузин. Главное, что вы думаете обо всем. Я думаю, что Путин хуйл. Ага, в вы и в Белгороде. Почему? У вас стрим, у вас слишком хорошее качество. Что, у меня? Слишком хорошее качество, говорю, видео. Самый, Изображение. Самая обыкновенная дешевая камера за 20 долларов. Mm -hmm. Mm -hmm. Logitech. Не один россиянин Пока не осмелюсь сказать пути. От меня до границы 30 километров. И у меня окно Не успеете. Успею, успею, успею. Я успею. Ну, тогда желаю удачи. Но вы бы побежали в сторону не Украины, а в Москву. Было бы лучше. Для нас. Золотые ваши слова. Вот слова не uh -huh. мальчик, а мужа. Картвелли. Да. Но вы все-таки извините, я не думаю, что а, вы мне правду говорите. Я вынужден вам признаться. Да, я вас ввел в заблуждение. Я живу в городе Харьков, но это просто с другой стороны границы. Рядом с Белгородом, но с другой стороны границы. Ну, я знаю границы. Хорошо, где они проходят. Да, я харьковчанин. Я просто Ты общаюсь с, с русскими под их флагом. Ага. Ну, мне так а легче. Ты заметили я тоже, но только это не VPN, не нарочно, это как бы сама так получила, сам Ну, я тоже без VPN это сделал, но нарочно. Ох, нарочно. Но, опять же говорю, я не слишком хитрый, но все-таки вы... я вас раскусил легко. Ну, потому что вы не русский. А русские, они да, ну, но... да, вы правы. Они кичатся своим величием, а ведь большинство из них даже русского языка не знают. А вы вот, Нет. вы вот картвали и пытаетесь выучить еще ко всему, что знаете, свой язык русский, еще пытаетесь выучить украинский и наверняка же знаете немецкий. Немецкий я точно знаю. Знаю еще другие языки, которые вы не перечислили. Лучше. Я не услышал смотреть, вас, что вы сказали. Я знаю еще и другие языки. Я люблю учиться языки. Насколько это хорошо получается, я не знаю, но Наверное, на 7-8 языков говорю более-менее нормально. Как вас зовут? Джимми. Дима? Джимми. Джимми. Джимми, знаете, я ведь русским не говорю, что Путин хуйло. Я ведь веду себя с ними несколько иначе. Вы сказали просто, что вы из Германии, что вы грузин, поэтому я не стал особенно-то и налезть в одно место. И... Не, я вас раскусил до этого. Да? Извините. Ну хорошо, хорошо. Я этому, я этому честно, честно скажу, я этому рад. Я этому рад. Мне всегда приятно быть открытым с человеком хорошим. Я не, не, не являюсь человеком, который не любит там русских. Я не люблю россиян. Они напали mm -hmm. на мою страну и бомбят ее. Они в 2008 году напали... Да, в каком-то 2008. С 92 -го года развязали войну в вашей стране и уничтожают ее методично вот уже. Не, вообще развязали в 89 Тем более, тем Россия. более, да, тем более. Да, а, они сами признали, что они Провоцировали это, чтобы наше внимание перенесли мы на южную Осетию, и чтобы они там в Абхазии там что-то смогли там смутиться а у них получилось и там и там. Но это больше наша вина, чем их, если честно. А, да. Ну, но... это вот не, так. это не но... конец. Я я почему-то убежден в том, что э, ну рано или я же не знаю, доживу я до этого или нет. Э... Что все-таки до границы очень недалеко. Но очень хочется увидеть развал этой паскудной империи. Очень хочется увидеть живым. А за границах заговорили, вы знаете, где проходит граница между Грузией и Украиной. Между Грузией и Украиной? Ну, по Черному морю. Нет, по суше. По суше? Ну, ну, давайте, я, я, это какой-то подвох. Сейчас вы меня раскусили. Ну. Вот это я сам не знаю, вот это, наверное, тут вообще. Да, в Краснодарском крае? Ну, согласен. Да, но между нами, между нами недоразумение, Марк. Согласен, согласен. Ну а что, Джимми, спасибо. Я должен вам сказать, что мы с вами в прямом эфире. Мы собираем на украинское воинство помощь. Да. Mm -hmm. Вам тут теплые слова пишут в чате. И... Дякую. Шановные украинцы, слава Украине. Перемога за нас. Дякую, пане Джимми. Героям слава. Mm -hmm. До свидания. До побачення. До побачення. Пані Даля, я побачив, я побачив, шановна пані Даля, на лікування пана Віктора. Пані Даля, 10 американських. На лікування донечки пана Віктора. Гришка тракторист на ЗСУ 5. Дякую, Павло. Дякую, друже. Дякую, братику. Я побачив, пані Даля. Пане Віктора, після стріму скину.